И я со своими вот родителями и он с собакой. Да, вы, наверное, услышали, что его зовут Барик. Вот я на природе. Смотрите, какая нора, ребят. Интересно, кто же там? Такая нора. Барик! Ну-ка давай, в прыжке его пофоткаем. Ну давай, Барик! С палочкой. Барик! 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 На! Что он делает? Жик. Бух, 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 бух. Барик. Он на палку целится. Побежал. Опа, это нету. Где палочка? Ага, вот палочка. Сейчас заберу. Ах ты ж какой! Ай! А где, ребят? Ай, вот другая палочка. Мы сейчас найдем толстенькую. Ага, вот он. Давайте мы сейчас ее... Барри! Барри! Фу! Ненормальный Барик. Палки ломает. Что? На, Барри, на, жопельня маленькая. Ох, ё-моё. На, не дам, не дам, не дам, не дам, не дам. О, ребята, он за ней побежал. Так, все, он ее взял. Фух. Сейчас мы украдем у него палочку. Ой, как он не видит. Ой! Барри! Ладно, ребята, ну, знаешь, всем пока.